люблю себя, Петра Творенье. Люблю твой строгий, стройный вид. Не выдержав нае течение, береговой ее гранит. Твоих оград узор чугунный, твоих задумчивых ночей прозрачный сумрак, блеск безлунный, когда я в комнате своей пишу, читаю без лампады. И ясные спящие громады пустынных улиц и светла адмиралтейская игла, и не пускаясь мучную на золотые небеса, одна заря сменить другую спешит, дав ночи полчаса. И днем, и ночью кот учет, идет по цепи кругом, пойдет направо, песни заводит, налево сказку говорит. Там чудеса и леший бродит, там русалка на ветвях сидит, там на неведомых дорожках следы невидимых зверей, там избушка на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Унылая пора отчей очарований, потерят на мне твоя прощанная краса. Люблю я пышные природы увиданные, багдет и золото одеты леса. Сыр, ветер, дыма, гуч, выгоняешь стая туч, ты волнуешь синя моря, все дувеешь на простое, не боишься никого, кроме Бога одного. Я к вам пишу, чего же боли, что я могу еще сказать? Теперь я знаю, в вашей воле меня презрением наказать. Но вы, к моей несчастной доле, хоть каплю жалости храня, вы не оставите меня. Сначала я смолчать хотела, поверьте, моего стыда вы не узнали никогда. Когда б надежду я имела, хоть редко, хоть неделю раз, в деревне нашей видеть вас, чтоб только слышать ваши речи, вам слово молвить, а потом все думать, думать об одном и день и ночь о новой встрече. Но говорят, вы нелюдим, в глуши, в деревне все вам скучно, а мы ничем мы не блестим, хоть вам и рады простодушно. Кто ты, мой ангел и хранитель, или коварный искуситель, мои сомнения разреши? Быть может, это все пустое, обман неопытной души. И суждено совсем иное, но так и быть. Судьбу мою отныне я тебе вручаю, перед тобою слезы лью, твоей защиты умоляю. Вообрази, я здесь одна, никто меня не понимает, рассудок мой изнемогает, и молча гибнуть я должна. Я жду тебя единым взором, надежды сердце оживи, и сон тяжелый перерви, увы, заслуженным укором. Кончаю, страшно перечесть, стыдом и страхом замираю, но мне порукой ваша честь, и смело я себя вверяю.